Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Петр Порошенко и Ангела Меркель договорились координировать усилия по реализации мирного плана. При этом в телефонном разговоре с канцлером Германии президент Украины рассказал о тревожном развитии ситуации на Донбассе. В частности, о концентрации боевиков в Донецке и Луганске и о том, что и о том, что со стороны российской границы поступает все больше тяжелого оружия. Что касается расследования падения малазийского Боинга, то международным экспертам пришлось его прекратить из-за угрозы их безопасности со стороны террористов, сообщил президент Ангели Меркель. По результатам разговора лидеры стран договорились провести многосторонние переговоры ради достижения мира на Донбассе. Силы АТО продолжают активные действия по ликвидированию террористов на востоке Украины. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Так, 80-я аэромобильная бригада уничтожила боевиков и их вооружение в районе Успенки Луганской области. Также боевые действия проходят возле Красного Яра. формирования продолжают обстреливать украинских военнослужащих, в частности, с территории России. Из градов наемники открывали огонь по силам АТО близ Новоанновки, Вергунского разъезда, Стукаловой балки – а также трижды в районе аэропорта в Луганске. Из минометов обстреляны блокпосты возле Камышного и Милового. Боевики знали, что украинский вертолет Ми-8, который был подбит в Донецкой области, перевозил раненых. Об этом сообщил министр обороны Украины Валерий Гелитей на своей странице в Фейсбуке. По его словам, на борту вертолета, кроме членов экипажа, находились медики и раненые бойцы АТО. Кроме того, на борту были нанесены красные кресты, знаки медицинской службы, и боевиков заранее предупредили, что данный мирный борт будет перевозить раненых людей. По открытым каналам руководство АТО получило от бандитов заверение о том, что они пропустят вертолет беспрепятственно. Валерий Гелитей подчеркнул, что нападение на медицинский борт террористами террористы осуществили вполне сознательно. Напомним, накануне террористы в районе Саур-Могилы подбили украинский санитарный вертолет Ми-8. И, как сообщил журналист Юрий Бутусов, экипаж вертолета спасен украинскими военными. Они ранены и доставлены в госпитали Запорожья и Днепропетровска. Террористы в четверг также сбили украинский истребитель МиГ-29 над Янакиево. Об этом заявил пресс-офицер АТО Алексей Дмитрошковский. По его словам, пилоту удалось благополучно катапультироваться. Сейчас ведутся спасательно-поисковые работы и выясняется, из чего был Сбит самолет. Еще 48 военных вернулись в Украину с территории Российской Федерации. При этом еще пять остаются по ту сторону границы. При этом об этом сообщил министр иностранных дел Павел Климкин, пообещав вернуть их оттуда в ближайшее время. Напомню, 72-я и 79-я бригады вооруженных сил Украины фактически находились в окружении и подверглись регулярным артобстрелам как со стороны боевиков с территории Украины, так и с территории Российской Федерации. В общей сложности 449 военнослужащих принимавших участие в АТО в восточных областях, пересекли с 1 по 4 августа границу России, спасаясь от превосходящих сил боевиков. По информации СНБО, с украинскими офицерами проводят работы ФСБшники. Они вынуждают наших силовиков оклеветать себя. СБУ установило, что в день крушения малазийского Боинга наемники планировали теракт против самолета Аэрофлота. Это бы стало поводом для вторжения России в Украину, заявил глава СБУ Валентин Наливайченко. Напомню, в авиакатастрофе над Донбассом погибло около 300 человек. Международные эксперты вынуждены прекратить поиск тел погибших из-за обстрелов террористами вместо крушения авиалайнера малазийских авиалиний. Самое Именно в тот день, 17 июля, в то же время военные наемники и террористы из Российской Федерации планировали террористический акт против пассажирского самолета аэрофлота рейс AFL-2074, который следовал по маршруту Москва-Ларнака. Этот циничный теракт планировался как раз, когда самолет пролетал над нашей территорией. В то же время, в тот же день, и теракт планировался военными преступниками как повод для дальнейшего военного вторжения с Российской Федерацией. Мы злочинцами, как привид для подальшего військового вторжения с Российской Федерации. И пока на этом все. Еще увидимся. До встречи.